То есть я к чему хочу сказать, что социальные лифты были в СССР очень большие, очень большие. Ну, у меня с моего города там по политбюро было. И все, и все. Премьер-министр СССР были, да. Так, слушал я комбата, олигархического комбата, ну мы его так в армии называли. Я когда на Рыморской в Харькове Керни завел 4000 боевиков с Добкиным российских. Они установили блокпосты вокруг Харькова и отстреливать начали патриотов, напали на обу администрацию, таких писателей как Жадан, там заставляли хрюкать и они на четвереньках выходили, избивали. И на Белецкого же эту просвету напали. И я за Белецкого пальчики крестиком держал, как за себя, как за своего сына. Переживал, чтобы он, не дай бог, его не подстрелили. Но потом он мог быть бы Шухевичем, либо Бандерой нашим, а стал обычным Котовским. Но Котовский это человек, который хорошо воевал и любил деньги. Деньги не пахнут. Деньги он привлекал как и для армии, так и для себя любимого. То есть Котовский, например, на 1925 год, я не помню, когда его убили, но примерно тогда, был одним из самых богатых людей Украины. У него ставка была в Умане, Пиво разливал и даже в Румынии торговал. Денег было немерено. Солдаты работали на его частных заводах. Ну, вот таким я вижу господина Пелецкого, да. Потому что, как говорит улица, как баба Катя сказала, может, это и сплетня, может, это и вранье. Он же потом свыгался с представителем азербайджанского осетинского армянского народа. Я не знаю, кто он. Ну, по маме осетин, по папе армянин, а родился в Азербайджане. Некто Арсен Авакян, он с ним связался, тот научил, как правильно жить, познакомил его с олигархами, мы же боролись с олигархами, а он их состыковал. И один из учредителей вот этого всего Кабзиса, что сейчас происходит в Украине, это владелец систем капитал-менеджмента СКМ, основатель ДНР, финансировал батальон Восток, потом вот этого... СБУшника Альфачака, Чака Ходорко, которые это же все были Ахметовские пацаны, и менты Ахметовские делали ДНР. И потом Белецкий, как говорит молва народная, да, слыгался через авиакана. И начали охранять бизнес, типа силовое крыло, охранять предприятия, Ахметова в том числе. У них появились откуда-то рендроверы, джипы, деньги. Ну, понятно, они шли на финансирование Азова. Теперь сейчас это еще третья бригада отдельно. И мы его назвали... То есть после войны, первой фазы, многие стали бедными. То есть был у тебя какой-то бизнес, были должности, ты себя понизил, пришел на гражданку, у тебя ничего нет. Гоу как соку. Но Белецкий он отъелся, стал такой натоптанный и получил нормальное финансирование. Но ну, бывает, что война для кого-то идет во благо. Новая жена, новые дети, жена красавица. У нее первый муж был вот этот зам Януковича Пора Каски, который сейчас занимается в Закарпатье отводом земель для, для Киева. А второй муж от Белескина, да, Андрей. Я не понимаю, как вот, например, Шухевич мог бы или Бандера сдыбаться с Хрущевым, либо с Кассиором. Вот честно не могу. Я даже такой, а этот сдыбался, да. Но сейчас мне это инвестор везде хвалят, что это самая лучшая корпорация в мире. Никто не помнит, что Рыжий делал в 2014 году. Донецкие знают, кто он такой. У меня друзей масса донецких, проукраинских, которые приехали. Но Белецкий, у него система капитал менеджмент. Деньги не пахнут. Что-то себе, что-то для армии. Ну вот так, в принципе, и получился Котовский. И тогда, что он давал интервью, этой Наташи Спаниелевне, они, в принципе, чем одинаковые и ничем отличаются. У них разная криптовалюта. У него он верит в 100 ренатов, есть такая валюта. Она верила в 100 бень. Беня обдыкнулся, сейчас она в 100 АП верит. Новый биткоин, новая криптобиржа, не Binance, а АП. Она сидит на АП плотно. Наталья Спаниелевна. Я же выкладывал фотку своего спанеля, выражение лица Томика. Когда я варил пельмени, он такой сидел. Вот такая и она сидит. Когда поступает ей смс, что проплатили ей, она выехала в Харьков и брала у Белецкого изнеможденного. Уставшего такого. Хотя он не произвел печенье изнеможденного. Интервью. Он рассказывал, как его чуть не убил Кернис. А потом он говорит в этом интервью, что у Кернис оказывается... Сейчас бы тот человек, который ездил на оперативке Кадыров в, в, <клев> в Грозный, ездил на совещание в Москву с Добкиным, э, За визит до, до, до Маторов Гиркина 4000 боевиков российских. Ходил везде с флагом ВМФ России и флагом России по Харькову. это ще проживал, провел съезд Юго Востока. И сейчас это говорит, что этот аферист бы, он бы сейчас защищал Харьков, делал бы ФС и занимался обороной Харькова. А почему так происходит? Потому что Кернис за то, что он творил антигосударство, он не пострадал, потому что его Арсен Океан, <coughs> великий сын азербайджанского народа, обилетил, обилетил, ну, на бабки. И Кернис продолжил устанавливать лавочки по 200 тысяч гривен, как и делал до этого. Все. Бабло в Украине всегда победит любое зло. Поэтому сейчас олигарховый комбриг говорит, что Кернис бы он защищал бы Харьков, и он сказал, что харьковчане уже совсем другие. Нет, главное, чтобы он в это верил. Главное, чтобы не было так, что 70% жителей города Харькова ждут российских солдат. Я лично был в Харькове в 2017 году, я ходил по улицам, общался то мне каждый второй харьковчанин говорил, что Путин это понадусе. Да. Но Белецкий думает о другом, по-другому.